Приехали в Ленту затариться молочными продуктами. Ваня пока погуляет здесь рядышком, а я все куплю. Вот детский отдел. Тут я, кстати, всегда покупаю вот эти подгузники Йоко-сан, М-ка. Тут есть трусики, есть подгузники, но мы всегда берем только подгузники. А вот там в конце я всегда покупаю молочку. У меня специальная детская карта. И по этой карте гораздо дешевле. Например, смотрите, молоко вот это я беру очень много. Оно стоит 103 рубля по карте Лента. А если с детской картой, оно стоит 70 рублей. То есть очень выгодно. И также все пюрешки, творожки покупаю я больше для себя. Потому что я очень люблю их. Я затарилась себе всякой молочки, чтобы у меня молока было побольше. А вон наш папа идет. Наш папа бородач. Даже некогда побриться. Работяга наш. Давай, грузись. Значит, я купила багет. Ой, блин, какая. Я купила багет, а Ваня хочет отдать его уткам. Это одна утка, один селезень? Да. Они, смотри, Они уже поняли, да. Это мы в парке декабристов. Багеты, я надеюсь, французские? Да, значит, ты будешь ужинать без хлеба. Они вон уже к тебе идут. Наверное. Вообще, Ване им нельзя такую еду. Они всю жизнь едят только такую еду. Ну, вообще им нельзя. Смотри, что она делает. Че? Берет, размачивает в воде, потом кушает. Потому что, может, ты им большие куски даешь? Может быть. Сережка там спит. Где там дружочек? Спит малышочек. Такая коляска пыльная от дорог. Хорошо, что она из эко-кожи, можно ее тряпочкой просто протереть и все. Съем. Съем. Съем малыша. Съем малыша. Съем. Не надо на животик, дружок. Ты же покушал. Слюни, слюни. Ой, мама сейчас съест. Камеру увидел. Увидел камеру. Ну что, сегодня уже новый день, и сейчас мы будем запускать нашего нового друга. Мы его сейчас запустим, и нам надо быстро отсюда убежать. Мы вот так все подняли. Вань, расскажи, зачем это все история нужна? Потому что он, когда первую уборку делает, он составляет, у него там лидары есть, составляет план помещения со всеми препятствиями, со всем, то есть и все, что у нас временно или перемещается, то есть там стулья, например, всякое такое, нужно убрать, чтобы он чисто план помещения составил. Давай. Запуск полной уборки. Серега, бежи. Прикол еще, сейчас покажу, он тут будет рисовать карту. Что гель не убрал? Потому что бежим. Он уже, глянь, просканировал. Ничего себе. Это наша кухня. Бежим. Он за мной гонится. Так, вот подошла моя пара. Сейчас буду делать тесто. Тут у меня 3 стакана сахара и 12 желтков. Я их растерла с сахаром. И тут у меня 12 белков. Так, наша опара. Ай, такая воздушная.
Какая классная. Ты-ты-ты-ты-ты. Пу. Даша, ты держишь? Даша держит камеру. А я тут тряпаю. Так. Дальше что сюда идет? Дальше сюда выливаем наши яйца с сахаром. Даша, ты не надо так крупно-то. Сама сказала так. Яйца с сахаром. Сюда же мы вливаем наши белки. Уже немножко не опали. Так. Сюда же мы вливаем наш коньяк. А, у нас виски. Так, раз. И я хочу добить. У нас бутылочка. Она чисто для выпечки, потому что это вообще невкусно. Кто это пьет, не знаю. Вот капельку долью сюда. Так, теперь сюда надо масло. Сливочное масло. Граммовки распишу. Так, вот оно маслице. Так, сейчас пока на стоп нажми, Даш. Капельку ванилина. Ну, не знаю, кто как любит. Перемешиваем пока. Угу. Так, и 7 стаканов у меня тут муки, но я делаю, еще раз повторюсь, в двойном объеме. Я потом внизу пропишу, сколько надо. Так, все готово, Даша? Сейчас Даша будет месить это все дело. Давай, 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 давай. Вот, молодец. У тебя все в муке, все. Так, вот такое тесто должно получиться. Убери ручки свои. И на 2 часа его убираем, чтобы оно поднялось. Колобок. Колобок, да. Так, немножко нашего творческого процесса. Даша, ты почему без перчаток? Ой, забыла. Вот они, наши яйца. И палец. Вот, мы развернули их. Вон что творится. И вот такие они получились. Красивые. Тут немножко обычных. И Даша сейчас будет, у нас специальные фломастеры есть. Ими будет тоже раскрашивать вот эти яйца. Юль, что ты делаешь, лучше рассказывай. Я пеку кулички. А пока я раскладываю все, ты можешь духовку включить, чтобы она немножко разогрелась? Я вот думаю, в том году мне сказали, что нужно класть 1/3. Но у меня они как-то не поднялись почему-то. Разве? Ну, какие-то они были не очень такие пышные. Вот я думаю, сколько в этот раз положить? Ты всем сказала, какие яички я покрасил красивые? Какие Ой, яйца? смотри, какие эти Что? маленькие штучки. Да. Та партия была с изюмом, эта партия без изюма. Такой он нежный, такой воздушный вообще. Хороший, да? Только его что-то тут так мало кажется, когда оно... А ну ж поднимется потом. Ну да. Так, потому что мы с Дашей не едим изюм вообще. У нас появился второй камин. Первый я вам показывала в Инстаграме, белый. И мы решили, что нам на даче тоже нужен камин. И вот этот второй поедет с нами на дачу. Аня сейчас его соберет. О, это темный прям, да? Да, черный. О. Я, кстати, белый тоже показывала в каком-то влоге. А в этот раз мы решили темный взять. Белый будет дома, а темный на даче. Что, дружочек? На? На? Сережа, ты будешь папе помогать? Серега будет гайки крутить. Ага. Хотя тут, в принципе, крутить-то нечего. Да, будешь папе помогать? Сереж, помогай папе камин собирать. Собирается очень легко, даже я могу собрать. Кстати, интересно, какого цвета камушки? А, да. Но у меня на это есть мужчина, но любая девушка может собрать его. Ой, эти штуки не будем выкидывать, так и стекла положим. А, ну да.
Мы просто хотим его собрать, чтобы посмотреть, все ли в комплектации, чтобы потом такого не было, что мы в мае поедем на дачу, а тут чего-то будет не хватать. Мы сейчас все проверим и потом обратно упакуем. Ух. Стекла на месте, целые. Целое? Так. Это биотопливо. Ну, кстати, в комплекте даже отвертка есть. Ой-ой-ой-ой-ой, вон, смотри. Смотри, что там такое? Серега, смотри, сеточка. Что там такое? Смотри, сынок. Серега, смотри, Серега. Смотри. Нет, не надо, острая. Острая, опасная. Не для детских. Кстати, реально, какие у нас там камни? У нас первый камин белые камни, а вообще есть еще темные, но мы не знаем, какие у нас. Он говорит, папа, давай быстрее, время, скажи, сколько, мне уже спать надо. У меня режим, папа, быстрее. Такой цвет классный, я думала, кстати, Да. что он светлее будет. Он прям такой темный-темный. Можно потом рядом с белым поставить, такой контраст будет. Да, кстати, да, можно. Еще такой темный, да? Черный. А, он прям черный. Не видишь, что ли? А по фотке он такой, как будто, знаешь, ну, прям дерево, как будто цвет дерева такой посветлее. Как у Не, нас перегородка. Он говорит, бери эту, бери эту. А тут нам положили Вот, эти да. штуки. О, круто. Только, кстати, они деревянные. Ну, в смысле, деревянного цвета. Почему-то. Да, реально предельно просто все это собирается. Как говорится, справится даже женщина. Подожди, давай мы с Сережей тоже что-нибудь. Что-нибудь хотите вставить? Лепту внесем какую-то. Господи. Давай. Давай. Ну дай мне хоть одну палочку. Подожди, тут без разницы, да? Абсолютно. Сереж, я за тебя вот так. Опа. Давай еще вот эту. Все. Сережа, А я всё? собрала камин. Да. Нормально. Тебе надо уже стекла поставить и туда уже засыпать. Да? Я просто, да. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Ням. Серега, смотри, какое стеклышко. Ой, папа заляпал. Папа заляпал стеклышко. В общем, у нас теперь дилемма, какой оставить дома, а какой увезти на дачу. Вроде нам белый подходит, ну и черный на контрасте хорошо смотрится. В общем, пока думаем. А как вы думаете? Напишите нам, пожалуйста, как вот со стороны смотрится. Тут крупные камни у нас, а тут мелкие камни. Ну, это-то не важно, как бы. Именно вот по цвету не можем определиться. Так, наливаем биотопливо. Хватит, наверное. Так, и поджигаем. Давай, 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 давай. Ура! Серега, смотри, как круто!
Красиво, Сереж? Красиво? Какая красота. Как красиво. Ой, как красиво.